российских кораблей. А Володин озвучил вступившие в силу в марте новые законы. Напомню, что в марте вступают в силу ряд значимых законов для всех граждан. Например, Ты зачем? пенсионеров проиндексированы выше уровня инфляции на 86%. Вводится ответственность за управлением авто без диагностической карты. Для работодателей, где работает в штате больше 100 Вид, будут специально разработаны квоты. ты зачем головку-то стукаешь? Люди с ограниченными Нельзя так возможностями. стукать, головка Таких заболит. людей должно быть как минимум Давид, ай-яй-яй.